8-9 класс, школа, и учительница говорит, нужна девочка на рубль бабы яги а Я по своей натуре, я была спокойной девочкой, ботаном, который учился, на вопросы отвечал в школе. Но я подумала, попробую я эту бабу ягу Я ее, конечно, и слова-то, ну там учить же все надо было. Я ее выучила. И когда первый утренник прошел, класс как-то зашла другая учительница, она говорит, придешь бы ко мне на утренник. Я, как оказалось, потом я не по сценарию говорила свои слова, я уже их как-то от себя давала, эти слова. Следующий год, новогодние праздники, а там же еще надо было сдавать, помню, там разнообразные предметы закрывать в конце года, да, каникулы. И мне сказали, ты освобождена, у тебя 17 утренников. И я все 17 утренников работала бабой-огой. Потом на утренник стали приходить учителя. Им рассказали, что там ББГ а вот такая вот. Учителя приходят и задают вопрос, это, наверное, из ДК какой-то культмоставик, они ряд сами не знаем, но такое дает. Я и песню пела, я ее до сих пор упомню, если меня спросите, я ее расскажу эти слова. Я и танцевала уже то, что не было в сценарии, но я это все делала. И потом на утренник пришел директор школы Геннадий Николаевич, он сидел, смотрел, мне сказали, надо подойти директор еще потрогать, я же еще к директору там, и в конце иду, он мне такое говорит: "А ну стой". Ну, думаю, все, это же я его там дергала. Она говорит, сними парик. Я снимаю парик. Она Вита, а ты? Я говорю, я, я никогда бы не поверила, что ты играла в И так я три года, наверное, да, три года подряд я играла эту баба -ягу. Потом работа в школе, педагог-организатор. Ну, вот она, наверное, вот там вот сидела. Потом некоторое время я еще работала в детском садике вузработником. Потом был застой, когда денег не платили, пришлось идти на рынок. Но оно же творчество, оно же вылазило, если где-то в какой-то компании все начиналось, давайте вокруг стулочек, давайте там еще чего нибудь Ну а потом потихоньку-потихоньку пошились костюмы, и вот так вот появилась ведущая Виктория. А за ней аниматор Виктория. Первая роль – клон Вкуся.